В том, что Пушкин – наше все, из года в год убеждается не только подрастающее поколение. Посетители Центральной библиотеки, давно сменившие школьные ранцы на солидные портфели, подтверждают эту незыблемую истину. Литературно-музыкальная композиция «И слышно песню сквозь метель» по мотивам повести Александра Сергеевича переместила зрителей в эпоху XIX века. В конце прозвучали романсы на стихи великого поэта и его современников, среди которых Михаил Лермонтов и Афанасий Фет. Литературный гений мастера органично переплетается с его видением мироздания в целом. Пушкина всегда занимала тема случайности, фатальности в жизни. Да? Пушкин рассказывает нам о том, что на жизнь обычных людей, тем не менее, непредвиденная и случайная ошибка оказала огромное влияние, все судьбы изменились. Концерт состоялся в рамках нового проекта «Библиотека как информационный центр культурного кода города». Он реализуется по стратегии развития культурно-туристического комплекса Подмосковья Министерства культуры области. Как и у любого другого города, у Красногорска свой особый код. С ним связаны имена Константина Бальмонта, Валерия Брюсова, хоккеиста Владимира Петрова. Свой след в истории нашего края оставил и Александр Сергеевич Пушкин. Это историческая наша уникальность нашей Красногорской земли, связанная с именами великих людей или исторических событий. Сегодня мероприятие посвящено Александру Пушкину, потому что поэт дважды бывал на Красногорской земле. В 1827 году он приезжал к князю Николаю Борисовичу Юсупову. И в 1830 году он тоже приезжал в Архангельск перед женитьбой на Наталье Николаевне Гончаровой. Концерт открыл цикл программ, посвященных культурному коду Красногорска. В июне исполняется 225 лет со дня рождения Александра Сергеевича. Уже сейчас Центральная библиотека запланировала цикл мероприятий, объединенных в проект «Пушкин здесь». 18 февраля ее преданные читатели смогут посетить экскурсию «Красногорские тропинки». А вскоре совместно с культурным центром Красногорья сотрудники библиотеки проведут лекцию, посвященную истории оптического производства Красногорска.